Ребята, всем привет! Меня зовут Лилия Остер. И я на природе, в Малых Карелах. Посмотрите, как тут все вокруг. Здесь везде деревянный дом. Здесь все круто, так. Птички поют. Я на природу выехал. Смотрите. Вот, как красиво. Вот. Очень красиво. Там будет склон скоро. Ну, я вам покажу, вот в этом видео я вам покажу этот склон. Надеюсь, вам понравится. Ну, в общем, вот так вот все. И сейчас вы увидите фотки.